да. Нет, 3. Да, это, да, ну, да. Сама баночка сама весит 500 граммов, а должно быть 3500 по бесмену. Нет, 3, что вы? Я 50 раз. Нет, а в 3 литрах 4,5 килограмма в 3-литровой банке. Не за что. Она просто думает, что это как 2 литра. Да, шняна. Ну, видимо, это в литровой банке 1,5 килограмма меда. Даже килограмм 600, вот. В литровой банке, представляешь? Ой, я на эту цену уже собаку съела, это я знаю точно. А в 3-литровой банке по самой такой моей начали 4,5.
Василий, смотри. Это все точно остались без колес, наверное. Вот где конец тормоза. Да, очень красный. Вот. Да, знаешь, кошка с ушами. Надо перед поехать. Как каждый раз. Видела, еще было. Видела? Да. Понятно. Втроем девчонки. Я эту страховку проехал. Точная марка хотя бы. Ее стороны Тойотка. При осаде 9. Вот догоняет с одной пары, причем. Понятно. Пусть идет. У него есть место. Ну ты чё? Какая-то пряя ноги. Отогнала его нехорошая девочка. Ой, видишь, как убирает выборов. Вон они. Давай. Да, видела, я видела, тебя же вот тут тебя жени. По дороге просто, представляешь? Зачем убирают? Зачем убирают? А, вот это надо вообще. Помочь, что ли? По-моему, 100% надо так наверняка говорить. А, и он поворачивает куда-то. В другую полосу. А, вот убирает. Видишь, чтобы ехали, убирает. А что можно ее? А, или она сказала, когда повернуть, да? До Пролюбова, да? Да не, мы не поехали. В другом проекте. Да. Через фронт мы едем. Ну, в лесу заедем, возьмем сок. Давай.
убирают, смотри, вон там тоже убирают, видишь? Город такой. Он убирает. Ой, теперь насыпется. Как мне было? А снег где? Марик не может есть. Ехали в крест, он видела крест, да, там, на кресту, на этом, вот светится, лампочками весь крест. Вот когда мы утром доехали, я его увидела, я бы так стояла. Обратно едем, думаю, да где же он? Смотри, вот оно, только он подсвечен, ну, просто. Антина. Поворачивай сами. Этот нагло. Нет, прости. А? 52-й. Это что, Том? Нет, я не знаю, что нет. Том 55-й. Вот Том 55-й, Том 50-й. Давайте там. Не уступил тебя раз. Да он будет такой же, как Рома, 42-й. Ну-ну. Перевода не подвязал. Где-то. Заехали, она хотела обратить фонарь. Мне нравится. Пусть поет. Можно найти любую и шансов на мелодраму. А я Да. Что, блядь, так ты там видишь? Спрашивай-то. Обратно ехали вот там, без... Там стоит. Едет. Едет.
Говорил, говорил. Каждое слово ловлю, чтобы услышать ответ. Говорил, ловко. Уже идет 3000. Девочки, наверное, нахер вообще там. Вот нас 3 гуляем. Нет. Я уже сколько его настропалила. До этого еще. А также появится Марс. Всем приятной пятницы. Реклама. Кто? После скоро. Как музыка. Стой! Чего, ладно? Надо не скорбя благословить, надо не скорбя благословить, надо не скорбя благословить. Мало ли. Наберем, да, уже что. А там что-то запрыг. Твоей мечты. Смотря. Я сейчас 5 рядов. Или 5. Volkswagen. Джетта.
один глаз полностью заклеен. Ну, после операции. Вообще нету. После Три раза драки не выставили. Да. Белым заклеен? Все, да, белое, там второй раз буду, что так все классно. Один глаз только. И он так вот лежит. Видно. Знаешь, как болит. Всякие вот эти вот неровности в асфальте, все на в голове у него сейчас. Вот еще один ара, как этот играл. Высокий, новосибирск, автодор. Это Чинишь, он дальше, серым. Ну, один-один, ты можешь его брать. у меня брата. Ну нет, я имею в виду твою родную. Они все братья, да. А что, может, туда сворачивать, да? Да. Ой, ты, бля. Совсем. О, пожарка. Пожарка. Чистая какая. А, это петух такой. Мама. Слушай, хорошо. Море. Убирает город. Я к вам Я поработаю с ними. да. Если уедешь, не Остаться от нас белого движения. Хотя бы белое движение, это интеллигентная, это реально на стране. Нет, мама дорогая. Ой. Давно не бывает. Не успели все такие. Можно себе поехать. А, ну вот оно. Твой любимый. А? Какой твой любимый?
В Новосибирске 15 часов. Ага. Пусть едет. Кстати, едет всегда. Бомбардировщики необходимо поставить для ВВС в течение 12 лет. По оценке специалистов, это один из крупнейших контрактов на поставку боевой авиационной техники в России. Напомню, ранее новосибирские авиастроители уже передали российской армии деньги. Катюша, ты меня высадишь? А, не буду. Надо черный что есть. Работать теперь, да? Более-менее раздор. Поэтому хорошо поднял. Уехали ровно. Хорошо, конечно. Знаю. Ой, это желтый. Длинный. Теперь же можно в этом городе, в нашем, не надо туда в 14 ехать. А в нашем можно, да? Да, там, где угодно. Ну, раньше тут надо было только туда ехать, да? А сейчас можно где угодно. По России. Вон агитация, видишь? Ходит чем. ЛДПР.
Устали. Закислила, наверное, А, нам в ленту, да? Кстати, о кефире кефир. Что хочешь, я кефир. Да я могу не сок. Ну, что хочешь? Мне ряженка нужна большая. Что хочешь? Что лучше, чем сок? Уйди, не вылазь. Сердечки надел. Темные? Темные. Как у кота Базилио. Да. Кота Базилио. Знаешь, мне твоя фото. Ты что? Ты шеф пошла, надо говорить. Раньше бы я вообще стояла. А я так не приезжаю. Мне часто бывает, когда меня мужики догоняют, потому что... Да, всего. Ну, Неожиданно. да, вероятно. Ну, понятно, что это женщина. Вот еще бы. Какой такой нос? Не в нос это все. Ради бога. Мужики вообще не мужики. Ну, что теперь говорить? Да? Ну вот, было 94 километра, когда мы уезжали. А сейчас? 50. Ничего себе! Так 6. 40 километров поехали. Вот, кстати, 40 хорошо едет. Замечательно вообще. Лучше, чем машина. Я даже не представляю, как маршрутки туда можно уехать. Зачем это хорошо? 4 пересадки. Часа 3 бы приехала, привезла бы документ. Да, но ты еще не забудь, сколько бы я ждала. Ну, ты говорю, да, еще стояла, вон они, менты. по дороге там, Да. там. Ну и вот в итоге часов через 6 была бы дома, смотанной с дергами. Не рада была бы этим деньгам. 100 рублей бы тебе если бы не упали. Но. Там есть. Так едут, не влезем. Там автобус стал как-то. Прорвал. Можно ехать, никого нет. Не, я так встречу сильно не хочу. Ладно. Сука, видишь, никому не дает, блядь, пидорас. Он говнюк. Вот натурально. Смотри, он говнюк, он специально так делает. Видишь, что творит? Он прям меня Он там подрезал. стоял так, и здесь так же Он меня стал. прям подрезал, он на людей ехал, даже на красный свет. Говнюк. Нихера себе. А что он мне все записывает? Ну. Вообще, пидора. Хуеплет. Ну. Это чудесно. Какое может быть маневрирование на общественном транспорте, когда ты ответственен Все равно он за сейчас жизнь тот троллейбус его не и пустит. ответственен за жизнь других людей. Шлепок. Страшно. А? Вон женщина с трупа, видишь? Что делают? Женщина с трупа поехала. Видела? Нет, не определенно. Я смотрела. Ну. Женщина за рулем, а женщина с трубкой. Женщина худая, очень в очках, с трубкой. Все правильно. Оттянутая вся. Хотел там не дал людям проехать, и здесь. Шлепок. Родители. Да. Ну куда вот ты бежишь, а?
вот так стыдно. Нет. Девчонка, ну похудеть надо. Пара такая. Уже не это. Курточка не пристегивает. Ну что, давай садимся. Вот туда. Возле Волги. И здравствует наш автопром. И там.